Спят усталые игрушки, книжки спят. Если дорога дальняя, желательно делать остановку через каждые 2 часа. Вышли, размялись и поехали дальше. Верно. Риск на дороге – дело неблагородное. Что нужно делать, чтобы не заснуть за рулем? И почему те, кто храпит, в 4 раза чаще попадают в аварии? Это «Главная дорога» на НТВ. Я Андрей Федорцов. А я Денис Юченков. Здравствуйте. Смотрите в программе. У вас апноэ? Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Приснится твою. Не спи, замерзнешь. А я не сплю. Так задумался только. Задумался? Лучше задумайся, чем может закончиться твоя сонливость за рулем. Так я не один такой. Из-за смены погоды куда ни глянь, то больной, то спит на ходу. Вот именно, на ходу. В 2007 году автомобиль популярного актера Александра Дедюшко лоб в лоб столкнулся с многотонной фурой. Незадолго до смерти в интервью нашей программе Дедюшко признался, что от усталости бывало не раз засыпал за рулем. Как будто ты все понимаешь и соображаешь, но не замечаешь, как засыпаешь. Просыпаюсь только от того, когда уже передо мной 2 дороги. Одна сюда, другая сюда. Я туда, куда. Выбрать не успел и поехал между. Спящий человек не делает никакой попытки уйти от столкновения. Экстренно затормозить он не может. Поэтому последствия всегда страшные. И случиться такое может с каждым. Ну, должно же быть средство, а? Можно, конечно, остановиться отдохнуть. Но если человек торопится, захочет ли он терять полчаса, чтобы спасти себя и окружающих? Проверим. Да у вас, голубчик, все признаки апноэ сна. Вид у вас уставший. У этого водителя явные признаки усталости. Движение глаз замедлены, речь слегка заторможена. Но прервать поездку и отдохнуть он не соглашается. Все-таки настоять вам рекомендую минут на 15-20. У меня будильничек поставлю, если хотите, вот здесь вот прям приляжете. Нет, спасибо. У меня есть спальник в машине. А сейчас вы категорически отказываетесь. Да. Единственная уникальная лаборатория сна находится в Подмосковье. Здесь уверены, что дневная сонливость – опасный симптом грозного заболевания – апноэ сна. Апноэ или болезнь остановок дыхания во сне – это когда у человека возникает порядка 500-600 остановок дыхания за ночь. И, соответственно, человек может 8 часов спать, а 4 часа из них вообще не дышать. В группе риска по этому заболеванию люди с избыточным весом, повышенным давлением, увеличенными миндалинами. Но главный симптом – громкий храп. Храпите ночью? Не знаю, но жена иногда будет дома. Будет дома, то есть храп есть, да? Да. Когда выпью, сильно храплю, когда не выпью, нормально. Храп слышен тогда, когда стенки дыхательных путей вибрируют. От вибрации они могут смыкаться. Тогда дыхание останавливается на время от 20 секунд до 2-3 минут. Еще одна причина сна за рулем – бытовая сонливость, когда человек элементарно устает. В этом случае поможет короткий сон и кофе. Только пить его нужно до сна, а не после. Если он выпил сладкий чай или кофе, кофеин начнет действовать через 20-30 минут от его приема. А сладкий чай сразу дополнительно вызовет еще сонливость. И очень опасный промежуток вот эти 15-20 минут, пока не начнет действовать кофеин. Водитель этого автобуса в Новосибирской области уснул за рулем. Неуправляемая машина съехала с дороги и перевернулась.
8 пассажиров погибли на месте, и еще 38 человек ранены. За границей водители автобусов проходят специальное обследование на апноэ сна. У нас об этом многие даже не слышали. Я первый раз слышу. Открытое окно и громкая музыка избавиться от сонливости помогают очень ненадолго. Вместо этого за рулем врачи советуют бегать глазами. Постарайтесь бегать глазами. Вправо, влево, посмотреть далеко перед собой, посмотреть в зеркало заднего вида. Это активизирует нервную систему и не дает заснуть за рулем. Обязательно попробую. Ну, а что касается исследования, апноэ сна у вас нет, но посоветую хорошо высыпаться перед дальней дорогой. Из нескольких десятков остановленных нами водителей половине не помешало бы выспаться. Но только 3 оказались готовы прервать свой путь, чтобы отдохнуть. Большинство о том, чем рискует, не думает. Ну какой сон? Я опаздываю, из графика выбился. Ну что, нашел лекарство? Сон – лучшее лекарство. Куда бы ты ни торопился, надо всегда найти время остановиться и отдохнуть. Верно. Риск на дороге – дело неблагородное. Баюва.